Всем привет, дорогие друзья! С вами Компот. Сегодня я хочу вам рассказать такую глупую историю. Ну, блин, у меня чуть-чуть от нее мурашки. Короче, к делу. Сегодня мне жители сказали, что к ним, как бы сказать, в дверь кто-то стучится, да. И вот, когда они открывают, они либо никого не видят, либо вообще пропадают. Они мне рассказали такую чушь, думаю, что за чушь-то такая, блин, ребята. Я вообще ни во что никакие вместе не верю. И вот, я не маленький уже. И все понимаю, что вместе никаких нету. А вот когда они от этого открывают, никого нет. У них либо какие-либо боли в голове, либо голова болит, либо какой-нибудь стресс потом. Ну и вот, я думаю, если ко всем стучат, почему ко мне никто не стучится, ребят? Если я, короче, сегодня задумал такой план, если ко мне никто не постучится сегодня в дверь, значит, жители меня обманули. Я играю на телефоне, видите, знаете. И вот давай-ка увидите, у любого спросим. Он какой-то есть ко всем случится. Так, давайте спросим у этого. Эй, житель, а правда, что к тебе... Значит, он звонит. Что нет? Меня кто убегает? Занятые, что ли? Житель, а правда... Да, блин, ребят. Житель, а правда, что... Он что, вообще? У них что, сразу стресс начинается какой-то или головная боль? Жители! А правда, что когда вы открываете дверь, у вас все болит или какой-то стресс? Ага! Все у нас болит! Чего вы так орете, блин, громко? Короче, блин, ребята, видите? Вдруг это чушь, блин, я сам не знаю, конечно. Тоже мурашки по спине идут, но... Вот паук. Ну ладно. Лисина иногда тоже. И вот. Может, они врут мне, может, или это правда. Не знаю, ребят, не знаю. И вот. Так, давайте-ка домой зайдем. Короче, видите, я тут уже чуть-чуть отремонтировал домик. Тут у меня столик, тут 2 сундука, тут тоже столик, и на нем цветочек. Тут нет, тут как обычно. И тут. Короче, давайте-ка еще освещение сделаем. И может книжные полки поставим. Да нет, не надо. Вот. Уже как раз вечер наступает, все расходятся по домам. Давайте-ка часики повешаем. Где-то часики повешены? Нет, у меня не повешены. Вот сюда давайте. Ох, как же это неожиданно они мне, конечно. Не просто. С ума сошли, наверное. Ну ладно, давайте-ка сейчас поспим. Наверное. Хотя давайте-ка по сундукам все разложим. Я только на порядок. Давайте-ка это возьмем. Это возьмем. Давайте-ка еще возьмем чуть-чуть пить, чтоб по утрам. Давайте-ка еще мы возьмем с вами, не знаю. Все, наверное. Ну, всем, ребят, спокойной ночи. Давайте приляжем. Все, спокойной ночи.
Чё там такое? Чё? Это что, правда, что ли? Не понимаю. Эй, кто-нибудь есть? А? Да все по домам разошлись. Так, ничего не понял. Ладно. Не знаю ничего. Ладно. И ничего вообще не знаю. Там жители какие-то случаются. Давайте-ка пойдем проверим. Если что-то модное, да? Все разошлись. Эти все там, видите, стоит. Значит, они не пропускают что-то. Что жители, тебя ничего не пропускают, а? Ой, зайди, не бойся. Давайте дверь открывай. Блин, ребят, ну ладно, давайте пойдемте опять спать. Может, просто он ко мне захотел зайти. Ой, ладно. Че еще би-би-би, ля-ля-ля, не будем это ничего слушать. Ой-ой-ой, матушки мои. Ой-ой-ой. Да, что там такое? Так, стоп. Давайте-ка посмотрим. Тут ничего не понял. Так, ничего не понял. Так, давайте-ка спрячемся сюда и не будем. Так, давайте-ка. Тихо. Он нашел. Это что такое, блин, ребята? Напишите в комментариях. Блин, проламывает дверь. Что, ребят, мне делать? Я не знаю. Блин, как он ее проламывает. Она так и звучит. Где он? Я убью его. Тихо, ребята, это Джейф убийца. Он зачем ко мне пришел? Джейф убийца, стоять, всем не двигаться. Чё? Ладно, блин, ребят, что-то странная история такая. Ладно, что нашел, давайте-ка проследим за ним, блин, ребята, я не знаю. Может, это не Джейф убийца, может, не знаю, какой-то Аминатроник или кто он. Или этот Мишка Фредди, не знаю, блин. Давайте-ка, знаете, что сделаем? Давайте-ка я возьму сейчас бедрок. Блин, ребята. Вот так вот. Теперь фиг он проберется. Давайте-ка вот так вот еще запрем. Окна все. Так вот запрем. Вот тут еще запрем. В тесноте чуть-чуть побудем. Теснота все меняет, наверное. Так, все заперлись. А, нет, тут еще. Я не могу, что-то мешает или. О. И давайте-ка вот тут. Во. Все, мы все заперлись. Теперь можем спокойно, наверное, поспать, если опять никто не постучится. Ой, спим. Чё? Вот это... Так, это что такое? Это чё, не понял. Эй, кто там? Открой! В смысле, ты кто такой говорил? Я сейчас возьму меч, ты получишь меня.
У меня оружие. Сюда иди. Ну, зайди ко мне. Давай. Ломайся, блин. Зачем я печку зашел? Ломайся. Ломайся, на. Ломайся. Стоп, почему никого нет? Так, дверь. Что-то. Ау. Ай, башка болит, блин, ребята. Извините, что так резко. Всем удачи, до следующего ролика.